еще с детства прочли стихотворения из любовной лирики. Зажигаю свечу перед встречей нашей. В хрусталинках морозных искрится окно. Полумрак вечерний кармином окрашен. Снежное пение для нас остывает вино. Пред тобою дорога и свет колоколен, словно полной жизни творящий холсты. След тревог, унесенных недавней болью, сброшен ветром, как высохший лист на кусты. Как прекрасен, овеянный радостью вечер, благодать ожидания в искристых снегах, отражением своим гостелит полумесяц. Вот уж снежные шарики тают в руках. Ты со мной, но на плечо мне спустился твой локон, мироздание виньеткой, и наши уста в мелодичном сближении, небесное око, многонотно стрела поцелуя чиста. Отразилась вечность в лиловом дурмане, нас лаская своей прозрачной волной. Непрочитанных книг неземные предания знают святость любви между мной и тобой. За оконцем золотая метель, будто птица, в свете звезд, словно веер, раскинет крыла. Это песня тех ярких надежд колесница, или луна та, что нашим слиянием взошла. Этот вечер, одетый в искристость кудесник, дарит нам сладких мук драгоценный приют, погружая пространство в сказочность песен, в дивный мир, где светил несказанностью льют золотое вино мироздания жрицы, где единственный остров поэзий причал. Растекаются звезды, струясь, как зорницы, с неба падая, воск пробивает свеча. Спасибо. Следующее стихотворение, которое я вам прочту, будет из книги «На ладони сердца».